Господа, начинаем понемногу разбирать. Это срочное включение. Будем сейчас сортировать. В первую очередь у меня цель сегодня это уже отдать облицовку на покраску маляру. Ну и соответственно будем сколько коробок я потом покажу. Это уже сортировать. Куда на хром, куда на порошок и так далее. Ну, короче, будет весело. Надеюсь, я ее преодолею. А дальше просто смотрите, наслаждайтесь, и будет все у нас в ажуре. Погнали!